السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु अन्हु के Бисмиллахи рахмани рахим. Сегодня, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним помощь Всевышнего Аллаха, я расскажу о тех событиях из жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему, о которых рассказал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, и они являются свидетельством ревностного отношения Хазрата обетованного Мессии мир ему к чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и того, какой была его реакция в случае проявления неуважения кем-то к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат обетованный реформатор рассказал, что однажды Хазрат обетованный Мессия мир ему находился на вокзале Лахора или Амритсара, и туда пришел пандит Лехрам, и он поприветствовал Хазрата обетованного Мессии мир ему, сказав ему салам. И поскольку пандит Лехрам имел большой авторитет среди последователей индуистского течения Ария Самадж, поэтому те люди, которые были вместе с обетованным Мессией мир ему, обрадовались тому, что Лехрам приветствовал его. Но Хазрат обетованный Мессия мир ему вообще не обратил на него внимания, и люди подумали, что, возможно, он его не слышал, и они обратили его внимание на то, что пандит Лехрам сказал ему салам. В ответ он с большой страстью сказал: «Ему не стыдно за то, что он ругает матерными словами моего господина, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а мне говорит салам». То есть он не придал ни малейшего значения тому, что пришел Лехрам, тогда как в глазах обычных людей считается большей честью встретиться с каким-то крупным руководителем или лидером. Когда приходит такой человек, он встречает его с большим уважением. А когда приходит какой-то бедный человек, они вовсе не придают ему никакого значения. Рассказывая о том же самом событии, Хазрат обетованный реформатор повествует: поскольку Лехрам пользовался большим уважением и почтением среди ариев, то есть последователей индуистского течения Арии Самадж, поэтому люди считали для себя большой честью встретиться с ним. Но посмотрите на то, каким ревностным чувством обладал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Когда к нему сам лично пришел пандит Лехрам, то он сказал:
Если он прекратит свои ругательства в адрес моего господина, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тогда я смогу встретиться с ним. Благодаря этому событию стало известно, каким сильным ревностным чувством относительно чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обладал Хазрат обетованный Мессия мир ему. А с другой стороны, в этом содержится урок того, что для выражения почтения и приветствия саламом людей, занимающих высокое положение, считая это честью для себя, недостаточно того, чтобы они занимали какое-то высокое положение. Более того, необходимо также проявлять заботу и уважение к чести бедных людей. А главный урок, содержащийся в этом событии, заключается в том, что необходимо проявлять особое ревностное чувство по отношению к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И его можно проявлять разными способами. Затем Хазрат обетованный реформатор рассказывает еще об одном событии, говоря о том, что обетованный Мессия мир ему заботится о своих детях до такой степени, что невозможно было даже представить себе, что он когда-либо мог сердиться на них. В этой связи Хазрат обетованный реформатор рассказывает: когда мы были еще маленькими, мы думали, что Хазрат обетованный Мессия мир ему настолько любит своих детей, что никогда не будет сердиться на них. Ссылаясь на Хазрата Молви Абдуль-Карим Сахиба, Хазрат обетованный реформатор рассказывает: однажды Хазрат Мирза Сахиб, то есть обетованный Мессия мир ему, сказал, что у него болит грудная клетка, ему сделали прогревание, но боль не прошла. А когда стали выяснять причину этой боли, то стало известно, что в кармане его рубашки находился камень, и по этой причине он чувствовал боль. Когда у него спросили, откуда это у вас в кармане, он ответил: Махмуд дал мне этот кусок кирпича, чтобы я сохранил его, и я положил его к себе в карман, чтобы отдать ему, когда он попросит его. Хазрат Молви Абдуль-Карим сказал: дайте его мне, я сохраню его у себя. Но он сказал: нет, я сохраню его у себя. Вот такой была его любовь к своим детям. Хазрат обетованный реформатор рассказывает: он очень сильно любил всех нас, но больше всех он любил нашего младшего брата Мирзу Мубарака Ахмада. И мы думали, что больше, чем его, он никого не любит. Но эта любовь не преобладала над его любовью к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда однажды в детстве этот любимый им ребенок из-за недопонимания сказал какое-то слово, унижающее честь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то Хазрат обетованный Мессия мир ему шлепнул его. कि लाहौर में आरियों का एक जलसा हुआ जिसमें शामिल होने की दावत हज़रत मिर्ज़ा साहिब अलैहिस्सलाम को भी दी गई और बानियान जलसा ने इकरार किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कोई बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। लेकिन जलसे में सख्त गालियाँ दी गईं। हमारी जमात के कुछ लोग भी वहाँ गए थे, जिनमें मौलवी नूरुद्दीन साहब भी थे, जिनकी हज़रत मिर्ज़ा साहब खास इज्जत किया करते थे। जब आपने सुना कि जलसे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी गई हैं, तो मौलवी साहब को कहा कि वहाँ बैठ। Затем, рассказывая еще об одном событии, Хазрат обетованный реформатор изрекает: арии организовали в Лахоре одно собрание, на которое они пригласили и Мирзу Сахиба. И организаторы пообещали, что на этом собрании не будут произноситься какие-то оскорбительные слова в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но вопреки этому на этом собрании было произнесено много ругательств в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Несколько человек из нашей общины приняли участие в этом собрании, и в том числе и Молви Нуруддин Сахиб, которому Мирза Сахиб проявлял особое почтение.
Когда Мирза Сахиб услышал, что на этом собрании произносились ругательства в адрес благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то он сказал Молви Сахибу: как могло позволить вам ваше ревностное чувство к чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остаться на этом собрании и не покинуть его? Мирза Сахиб проявил в это время такое сильное огорчение, что показалось, что он рассердится на него. Но Молви Сахиб сказал: «Хазур, я допустил ошибку». Он спросил, что это за ошибка. В то время как они ругали благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вы продолжали сидеть там. Далее обетованный реформатор рассказывает: «Я тоже был там, на этом собрании, вместе с первым халифом обетованного Мессии, и он, обетованный Мессия, мир ему, спросил меня: почему ты продолжал сидеть там?» В настоящее время люди обвиняют Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в том, что он считал себя выше Хазрата святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но разве они могут состязаться с ним в проявлении таких сильных чувств в отношении святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Но если бы эти обвиняющие увидели, насколько сильной была его любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Затем рассказывается о том, как проходила дискуссия между обетованным Мессией мир ему и Абдуллой Атамом, о которой написано в его книге «Джанги Мукаддас. Священная война». Хазрат обетованный реформатор изрекает: эта дискуссия состоялась в то время, когда Хазрат обетованный Мессия мир ему уже объявил, что он является обетованным Мессией мир ему, и когда Маулвим Богословы уже выпустили фетвы о том, что он является неверующим и заслуживает того, чтобы быть убитым. Хазур поясняет, он рассказал об этом еще в 1923 году. Он продолжает: того мира и спокойствия, которое сейчас доступно общине, в то время еще не было. И более того, в то время было такое же положение, в каком сейчас находятся мусульмане Ахмади там, где их мало. И в таких условиях состоялась одна дискуссия между христианами и мусульманами не Ахмади из Джандиала, которые пригласили на эту дискуссию Хазрата обетованного Мессии мир ему и попросили его, чтобы он представлял их сторону на этой дискуссии. И он незамедлительно согласился и не сказал в это время: христиане не проявляют к нам такой вражды, какую проявляют мусульмане не Ахмади, и они не приняли фетв о моем убийстве, но такие фетвы приняли не ахмадийские муллы. Но когда мусульмане не Ахмади попросили его принять участие в дискуссии и выступить, представляя их сторону ради защиты чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чести ислама и единобожия, то он согласился поехать с ними, выехав за пределы Кадиана. Это было проявлением его сильного религиозного чувства, благодаря которому он ни о чем не беспокоился. Это была длинная дискуссия, продолжавшаяся 15 дней, в конце которой обетованный Мессия мир ему помолился и установил критерии определения победителя в дискуссии и, сделав предсказание, изрекая: «Сегодня ночью, когда я с большим смирением и рыданием молился перед Всевышним Аллахом, моля его: «О Аллах, реши это дело, ибо мы являемся Твоими беспомощными слугами и ничего не можем сделать без Твоего решения». И Он дал мне знамение в качестве благой вести. Одна из двух сторон, принимающих участие в этой дискуссии, сознательно лжет, оставляя истинного Бога, и она будет ввергнута в бездну гиены на 15 месяцев за 15 дней дискуссий, то есть за один день дискуссии на 1 месяц. И она будет очень сильно унижена, если не вернется к истине. А честь и слава той стороны, которая стоит на истине и верит в истинного Бога, станет очевидной.
Да, Хазрат Обетованный Мессия мир ему верил в истинного Бога, тогда как христиане приняли Иисуса мир ему в качестве Бога, и об этом и была дискуссия. Одним словом, это была продолжительная дискуссия, и о том, как она закончилась, мир уже знает. И в связи с этим Хазрат Обетованный Реформатор рассказал о двух событиях, которые я представлю вашему вниманию. Как я уже сказал, Хазрат Обетованный Мессия мир ему сделал одно предсказание относительно Абдуллы Атама. И когда прошел срок, равный 15 месяцам, о котором было сказано в этом предсказании, то те люди, которые смотрят на вещи поверхностным взглядом, подняли крик: «Срок уже прошел, и Атам не умер». Значит, предсказание Мирза Сахиба оказалось ложным. И однажды во дворце Наваба Бахавальпура несколько людей начали насмехаться над этим предсказанием, говоря, что предсказание Мирзы Сахиба не исполнилось, и Атам все еще жив. В это время там присутствовал Хваджа Гулам Фарид Сахиб из Чачра. Наваб Сахиб был его мюридом. И в этом разговоре Наваб Сахиб тоже говорил: «Да, предсказание Мирзы Сахиба не исполнилось». В ответ на это Хваджа Гулам Фарид Сахиб с большой страстью сказал: «Кто говорит, что Атам живой? Я вижу его труп». И Наваб Сахиб ничего не ответил на это. Рассказывая об этом событии, Обетованный Реформатор сказал: «Есть люди, которые на первый взгляд кажутся живыми, но на самом деле они мертвы, а некоторые люди, на первый взгляд кажущиеся мертвые, на самом деле живы». Те люди, которые жертвуют своей жизнью на пути Бога, на самом деле являются живыми. И когда люди, обладающие духовным зрением, смотрят на тех, кто физически жив, то они видят, что тысячи людей из них духовно мертвы. Где-то написано об одном святом человеке, который жил на кладбище. Кто-то спросил его: «Почему вы, оставив живых людей, живете здесь?» Он ответил: «В городе я вижу только мертвых, а здесь я вижу живых». То есть каждому не дана способность различать между духовно мертвыми и духовно живыми. Но настоящий верующий должен стремиться к тому, чтобы обладать таким зрением, потому что только тот, кто обладает духовным зрением, может отличить духовно мертвых от духовно живых. Что касается Абдуллы Атама, то я хочу также сообщить, что он умер не только духовно, но и физически, в соответствии с предсказанием. Но его физическая смерть была отложена на некоторое время по каким-то причинам, о котором рассказал сам Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Затем, рассказывая о предсказании Хазрата Обетованного Мессии мир ему относительно Абдуллы Атама, Хазрат Обетованный Реформатор говорит: «Обязанность верующего заключается в уповании на Всевышнего Аллаха, потому что Бог является вершителем дел, но наша обязанность состоит в том, чтобы мы в связи с этим предсказанием делали, думали и говорили только то, что сказал Бог». Когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему сделал предсказание относительно Абдуллы Атама, и срок исполнения предсказания прошел, и он не умер, в то время мне было 6-7 лет. Я прекрасно помню то место в Кадияне, где был книжный магазин, и в соседней комнате стоял мотор, а в комнате на западной стороне первый халиф Обетованного Мессии давал уроки Корана или принимал больных. А потом в ней в последние дни своей жизни принимал больных Маулви Кутубдин. И рядом с этой комнатой была небольшая комната, в которой хранились книги. И было время, когда там находилась типография, а в комнате, где первый халиф принимал больных, находилась переплетная мастерская. В то время, когда мусульмане Ахмади было еще мало, несколько учеников первого халифа жили в комнате, где позже хранились книги. Поэтому люди, которые приезжали, становились учениками первого халифа. И это было Ахмадийской медресе, и кроме него в то время не было никакого медресе.
И в это время эти ученики становились служителями общины. Я прекрасно помню, когда я был еще маленьким, наступил срок исполнения предсказания относительно Атама. Скорее всего, это было в конце 1894 или в начале 1895 года. И я помню об этом, хотя в то время я не понимал, что это означает, но теперь я понимаю, что тогда произошло. Когда наступил последний день срока исполнения предсказания относительно Атама, люди рыдали, кричали и молились, чтобы Атам умер. Это было время после молитвы Аср и до молитвы Магриб. Наступило время молитвы Магриб, Хазрат обетованный Мессия мир ему провел молитву и после ее завершения остался среди людей. И хотя в то время по причине своего малого возраста обычно я не оставался на собрании, но в тот день я остался. На этом собрании Хазрат обетованный Мессия мир ему выразил свое неудовольствие тем, что люди кричали и рыдали, и он сказал: ни один человек не может обладать более сильным ревностным чувством в отношении исполнения слов Бога, чем сам Бог. Когда Всевышний Бог сказал, что так будет, то мы должны верить в то, что это обязательно произойдет. А если мы неправильно поняли слова Всевышнего Бога, то Бог не обязан принимать решения в соответствии с нашей ошибкой. Наша обязанность состоит только в том, что когда мы поверили, что человек правдив, то мы должны быть убеждены в его словах. То есть обязанность верующего заключается в том, чтобы он уповал на Всевышнего Бога. Потому что слова Бога обязательно исполняются. И, как я уже сказал, это пророчество обетованного Мессии мир ему исполнилось большим блеском. Да, по причине покаяния Абдуллы Атама время исполнения пророчества было отложено, но в конце концов он был наказан Богом. Об этом Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказал во многих местах своих писаний. Я приведу только два его изречения об этом. Рассказав о предсказании относительно Атама, он изрек: наша община всегда должна хранить в памяти такие вопросы. Надо помнить о том, как покаялся Атам. Как только он услышал об этом предсказании, он словно прикусил свой язык и схватился за мочки своих ушей, что является знаком покаяния в Индии. И он задрожал от страха, его лицо побледнело, и это было его покаяние в присутствии большого количества людей. Затем им овладел страх, и он стал переезжать из города в город, пытаясь убежать от страха. И он полностью прекратил свою враждебную деятельность против ислама и ничего больше не писал. И когда было сделано объявление о вознаграждении в том случае, если он придет и поклянется в том, что он не покаялся, он не пришел и не поклялся в этом. Из-за сокрытия истинного свидетельства своего покаяния в соответствии с пророчеством, он был уничтожен Богом, хотя и с отсрочкой его исполнения. Если на рассмотрение какого-то справедливого христианина будет представлено все это, то он признает истинность этого. Таким образом, для того, чтобы постоянно хранить в памяти эти вопросы, наша обязанность состоит в том, чтобы читать книги Хазрата обетованного Мессии мир ему. Затем в другом месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: это пророчество было обусловленным, а там сильно испугался и переезжал из города в город, пытаясь убежать от страха. Если он убежденно веровал и уповал на своего Бога Мессию, то что в таком случае означает этот его сильный страх? И вместе с этим, когда он скрывал истину и хотел этим ввести в заблуждение большое количество людей, то по причине того, что сокрытие истины для многих непонимающих людей могло стать подобно камню на их пути к истине, тогда Всевышний Аллах в соответствии со своим обещанием, после опубликования последнего объявления об этом пророчестве, забрал его из этого мира, и его настигла та смерть, которой он боялся, и от которой он пытался убежать, передвигаясь с места на место. Какие могут возникнуть затруднения в понимании событий, связанного с Атамом? В то время, когда существует так много признаков исполнения этого пророчества, некоторые люди, тем не менее, не признают этого. При наличии большого количества фактов преступления, суд принимает решение о смертной казни преступника, даже если он не признается в своем преступлении. Одним словом, исполнение предсказания об Атаме является одним из больших знамений. И в книге Барахини Ахмадия
Уже четкими и ясными словами написано об этой смуте, возникшей в связи с отсрочкой срока исполнения пророчества. Затем еще в одном месте, рассказывая об исполнении этого предсказания, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: в предсказании написано при условии, что он не раскается, а не написано при условии, что он станет мусульманином. Раньше он, Атам, называл посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, упаси Аллах, Даджалом. И это стало причиной этой дискуссии. Но после того, как я прочитал ему это предсказание, он незамедлительно схватился за мочки своих ушей в знак покаяния и сказал: я раскаиваюсь, больше я не буду называть его Даджалом. Эти люди не понимают того, что мир не может быть наказан только из-за того, что кто-то становится христианином или идолопоклонником. Для такого наказания назначен судный день. Наказание всегда бывает по причине дерзости. Если бы Абу Джахаль и подобные ему люди не дерзили бы, то они не были бы наказаны. Только из-за того, что кто-то следует какой-то ложной религии, не приходит наказание и не делается предсказание о его наказании. Предсказание наказания всегда делается по причине совершения многих дерзостей. Сколько бы люди не поклонялись идолам или людям, они не подвергаются наказанию до тех пор, пока не совершили какую-то дерзость. Если бы из-за таких вещей было бы наказание в этом мире, то тогда что будет в судный день? Затем он изрекает: для неверующих судный день является настоящей тюрьмой, и днем, когда будет принято решение относительно них. Здесь возникает вопрос: в таком случае, почему приходит Божья кара уже в этом мире? Коротким ответом на этот вопрос является то, что она приходит по причине дерзости. Таким образом, Божья кара приходит в этот мир по причине дерзости людей. Эта дискуссия продолжалась, и в течение этой дискуссии христианские миссионеры, предприняв хитрый ход, попытались унизить Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И действуя таким образом, они хотели, чтобы он испытал стыд перед людьми. Но Всевышний Аллах сделал так, что их зло обернулось против них самих. И в результате этого ими овладел такой страх, что это надо было видеть. Об этом Хазрат Обетованный Реформатор, ссылаясь на первого халифа Обетованного Мессии, изрек следующее: когда я был еще маленьким, Хазрат первый халиф Обетованного Мессии неоднократно рассказывал: во время дискуссии с Атамом перед моим взором предстала такая картина, что сначала наши разумы были ошеломлены, а потом случилось такое, что мысленно мы оказались на 7-м небе от радости. Когда христиане находились в состоянии растерянности и увидели, что никакие их попытки ни к чему не приводят, тогда они с помощью мусульман для того, чтобы посмеяться над обетованным Мессией мир ему, предприняли следующую дерзость. Они собрали несколько слепых, глухонемых и инвалидов и посадили их в том месте, где проходила дискуссия. И когда пришел Хазрат Обетованный Мессия мир ему, они поставили слепых, глухонемых и инвалидов перед ним и сказали: мы уже много дискутировали об этом, и с помощью слов это дело не решить. Вы утверждаете, что вы являетесь отражением Мессии из Назарета, а Мессия из Назарета даровал зрение слепым и даровал слух глухим, и исцелял руки и ноги инвалидов. Мы не хотели утруждать вас, поэтому мы уже собрали здесь несколько слепых, глухонемых и инвалидов. И если вы действительно являетесь отражением Мессии, то, пожалуйста, исцелите их. Хазрат первый халиф рассказывает: услышав эти слова, мы упали духом и испытали сильное волнение. И хотя мы поняли, что в этом нет ничего страшного, но мы опасались, что сегодня у этих людей появится возможность посмеяться и поиздеваться над Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Но когда мы посмотрели на лицо Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то на нем не было ни малейшего следа какого недовольства или волнения. После того, как они закончили говорить, он сказал: видите ли, господин Падре, тот Мессия мир ему, в отношении которого я претендую на то,
что я, являясь его отражением, не исцелял такого рода слепых, глухонемых и инвалидов. Но вашим вероучением является то, что Мессия мир ему исцелял физически слепых, физически глухонемых и физических инвалидов. И также в вашем Писании Библии написано, что если в вас есть хотя бы малейшая частица веры, и вы скажете горам двигаться, то они сдвинутся с места. И те чудеса, которые показывает Мессия, вы тоже сможете показать. Так что этот вопрос не может быть адресован ко мне. Я могу показать только те чудеса, которые показал мой господин Хазрат Мухаммад Избранник. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если вы будете требовать таких чудес, то я готов показать их. А что касается такого рода чудес, которые требуете вы, то ваше Писание сообщило о том, что любой христианин, обладающий верой из горчичное зерно, может показать такие же чудеса, которые показал Мессия из Назарета мир ему. Так что вы очень правильно сделали, что они побеспокоили меня и собрали здесь несколько слепых, глухонемых и инвалидов. Теперь эти слепые, глухонемые и инвалиды присутствуют здесь. Если вы обладаете верой размером с горчичное зерно, то, пожалуйста, исцелите их. Этот ответ настолько поразил священников, что они начали разгонять этих слепых, глухонемых и инвалидов. Это является свидетельством того, что Всевышний Аллах для сохранения чести приближенных к Нему людей каждый раз оказывает им честь и учит их ответ таким ответом, который ошеломляет врага. Хазрат Обетованный Реформатор, рассказывая об одном человеке, который был преданным последователем Хазрата Обетованного Мессии мир ему, а позже стал отступником, говорит: в Лузиане был один человек по имени Мир Аббас Али. Он был таким искренним последователем Хазрата Обетованного Мессии мир ему, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему получил откровение относительно состояния его искренности в то время. Когда в Лудиане состоялась дискуссия между Хазратом Обетованным Мессией и Молви Мухаммадом Хусейном Баталви, то через Мир Аббаса Али Сахиба Хазрат Обетованный Мессия мир ему передал ему сообщение, и когда он пришел с этим сообщением к Молви Хусейну Баталви и подобным ему богословам, то они оказали ему большое уважение и, поцеловав ему руки, сказали: «Вы из семьи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и мы можем дать вам обет верности. Но откуда появился этот могол? Если бы появился какой-то посланник, то он должен был появиться из семьи сеидов». Затем они начали говорить о суфизме и некоторых суфиях, поскольку Мир Сахиб очень уважал суфиев. И эти богословы рассказали ему какие-то сказки и сказали ему, что суфии показывают такие-то чудеса, и если Мир Сахиб тоже способен на это, то пусть он покажет какое-то чудо, и мы сегодня же уверуем в него. Например, пусть он схватит змею или сделает что-то похожее на это. Эти слова нашли место в сердце Мира Аббас Сахиба. Когда он пришел к Хазрату Обетованному Мессии мир ему, он сказал: «Хазур, если вы покажете такое-то чудо, то эти богословы тоже уверуют в вас». Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал, что как только он услышал от Мир Сахиба слово «карамат» — чудо, то он сразу стал убежден в том, что Мир Сахиб попал в ловушку этих богословов. Хазрат Обетованный Мессия мир ему дал ему много объяснений по этому поводу, но он ничего не понял, и впоследствии он утратил свою веру, и вся его искренность и преданность Обетованного Мессии мир ему покинули его. Затем в другом месте, рассказывая об этом же событии, Хазрат Обетованный Реформатор пишет: «Было время, когда Хазрату Обетованному Мессии мир ему было дано знание о том, что Мир Аббас Али Лудиани является праведным человеком. Хазур поясняет, как я уже сказал, ему даже было дано откровение об этом. Далее он пишет: «И он хвалил его, но поскольку в то время он еще не знал о том, чем это закончится, поэтому он не знал, что наступит день, когда он станет отступником. Но позже Всевышний Аллах дал ему знать об этом. Таким образом, человеческое знание ограничено, только Всевышний Бог обладает совершенным и всеобъемлющим знанием, и никто не может объять его знания». Сколько Всевышний Аллах сообщает пророкам, столько же они передают дальше. О нем, о Мир Аббасе Сахибе, его искренности и преданности Обетованному Мессии мир ему рассказывается также и в другом месте.
и обетованному Мессии мир ему было дано откровение о нем и его духовных способностях. И некоторые люди стали выдвигать обвинения против обетованного Мессии мир ему. Почему, если ему были дано откровение о мир Аббас Сахибе, он стал отступником? В ответ Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: нет никакого сомнения в том, что в откровении содержалась хвала о нем. И из слов Аллаха стало известно, что он обладал высокими духовными способностями. Но когда он использовал эти силы и способности неподобающим образом, и в нем появились высокомерие и надменность, то на него был низведен гнев Всевышнего Аллаха, и он стал отступником. Хазрат обетованный реформатор изрекает: мольба, содержащаяся в суре Аль-Фатиха, также тоже сообщает нам о том, что лицемерие и неверие являются теми двумя вещами, которые являются неотъемлемой частью человека. И обе эти болезни нападают на человека после того, как он становится принадлежащим к общине тех, кого облагодетельствовал Бог. И доказательством этого является то, что в том месте суры Аль-Фатиха, где упоминаются иудеи и христиане, говорится о том, что они оказались в таком состоянии после того, как они были облагодетельствованы Аллахом. Если те, кого облагодетельствовал Аллах, не осознают своего статуса, то по причине своего высокомерия они бывают причислены к тем, на кого разгневался Аллах, и к заблудшим. Так что мы всегда должны помнить этот важный момент и не забывать той молитвы, которой мы научены в конце суры Аль-Фатиха, чтобы уберечь себя от пороков, и чтобы Всевышний Аллах всегда причислял нас к людям, облагодетельствованным их, и после этого в нас никогда не появились высокомерие и надменность, имеющие плохие последствия. Затем, в другом месте, рассказывая о том, что нельзя считать кого-то святым только на основании его знаний, Хазрат обетованный реформатор изрекает: если определять святость и величие кого-то только на основании его видимых знаний, то, Боже упаси, всех пророков этого мира придется считать лжецами, потому что только богословы и противостоят им. और उसके जो बद असरात हैं वो कभी पैदा ना हों। फिर एक जगह ज़ाहिरी इल्म पर या पर बुजुर्गी की बुनियाद नहीं रखी जा सकती, इसके बारे में आपने लिखा फरमाया कि अगर ज़ाहिरी इल्म पर ही फजीलत और बुजुर्गी की बुनियाद रखी जाए तो नाउज़ु बिल्लाह दुनिया के सारे अंबिया को झूठा कहना पड़ेगा, क्योंकि उनका मुकाबला करने वाले उलमा ही होते हैं। नबियों का मुकाबला करने वाले ज़ाहिरी उलमा होते हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का भी इन्हीं लोगों ने मुकाबला किया जो अपने आप को ज़ाहिरी उलूम के लिहाज से बहुत बड़ा। Хазрату обетованному Мессии мир ему тоже противостояли такие люди, которые считали себя великими богословами на основании своих видимых знаний. Доходило до того, что Маулви Мухаммад Хусейн Баталви для того, чтобы выразить свои претензии к обетованному Мессии мир ему, называл его «писарь Гулам Ахмад». То есть, Боже упаси, этим он хотел сказать, что он является только писарем, который может написать только 2-3 предложения, и он не является богословом. И ему очень нравилось называть его писарем. Затем Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «Я был еще маленьким, когда Саид Маулви Ахсан Сахиб рассказал на одном собрании, что Маулви Мухаммад Хусейн Баталви написал о нем Маулви, тогда как об обетованном Мессии миром он написал, что он является писарем. Мне и тогда не понравилось, что он рассказал об этом собрании, и теперь не нравится. Как бы то ни было, все последователи обетованного Мессии миром должны в отношении его использовать хорошие слова. И нет никакой необходимости рассказывать о некоторых событиях. Да, мы слышали об одном событии, являющемся свидетельством правдивости Хазрата обетованного Мессии мир ему. Давайте послушаем его в изложении обетованного реформатора. Он рассказывает: есть одно событие из жизни Хазрата Сахиба мир ему. Он положил одно письмо в посылку, и это противоречило правилам почтовых отправлений, но он об этом не знал.
Они подали против него исковое заявление и специально назначили одного офицера, чтобы расследовать это дело и наказать обетованного Мессию мир ему. И они очень строго наказали ему, что он должен сделать все, чтобы он обязательно был наказан, и это стало уроком для других людей. Адвокат Хазрата Сахиба сказал: это очень простое дело. Ваша посылка была открыта в отсутствии свидетелей, и вы просто скажите, что вы отправили письмо отдельно, а они по причине дерзости и враждебности положили его в посылку. Хазрат Сахиб мир ему сказал: это является ложью. Адвокат сказал: кроме этого нет никакого другого выхода. Хазрат Сахиб сказал: пусть будет то, что будет. И когда на суде его спросили: положили ли вы письмо в посылку, он ответил: да, я положил его, но я не знал о существующих в этой связи правилах пересылки почтовых отправлений. Услышав это, представитель стороны, подавший иск, произнес большую речь и закончил тем, что сказал, что он обязательно должен быть наказан, чтобы это стало поучительным уроком для других людей. Хазрат Сахиб рассказал: поскольку его выступление было на английском языке, я ничего не понял. Я понял только слова судьи, когда он услышал это выступление: «No, no», «нет, нет». И когда адвокат истца закончил свое выступление, судья объявил свое решение. Он рассказал правду, и я считаю его невиновным. Хотя многие из нас слышали об этом событии, я сам неоднократно рассказывал о нем, и каждый раз мы испытываем наслаждение, слыша о нем. Но это является только одним маленьким примером установления обетованным Мессией мир ему высокого статуса правдивости, который он оставил нам. Но тем людям, которые находятся намного ниже этого уровня правдивости, необходимо проанализировать свое состояние. В западных странах с целью получения каких-то пособий в связи с получением убежища или получением возмещения от страховых компаний люди используют неправильные методы. И те мусульмане Ахмадии, которые занимаются такого рода делами, должны задуматься о том, что они делают. Обретение каких-то мирских выгод таким образом не подобает мусульманину Ахмадии. Некоторые люди занимаются колдовством, и вопрос состоит в том, дозволено это или нет. Хазрат Обетованный Реформатор пишет об этом. Хазрат Обетованный Мессия ему всегда говорил про Хазрата Абу Хурейра, да будет доволен им Аллах. По сравнению с другими сподвижниками, он был слаб в вынесении суждения. И богословы по этому поводу поднимали много шума, но тем не менее факт остается фактом. Все те хадисы, которые в наше время христиане используют против мусульман, повествуются Абу Хурайрой. Причиной этого является то, что он не задумывался о контексте и передал некоторые части разговора, не понимая их. В наше время также начали публиковать некоторые повествования относительно Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и среди них есть такие повествования, передача которых не обладает способностью к вынесению суждения. По этой причине, когда эти повествования бывают опубликованы, то люди на основании этих повествований начинают выдвигать обвинения. Однажды было опубликовано одно такое повествование о том, что когда остался только один день для исполнения предсказания относительно Атама, то обетованный Мессия мир ему якобы сказал некоторым людям, чтобы они в качестве вазифы, дела обязательного к исполнению, взяли такое-то количество горошин и столько же раз прочитали какую-то суру и принесли их ему. И когда они, выполнив эту вазифу, принесли ему эти горошины, то он увез их за пределы Кадиана и, бросив их в заброшенный колодец, отправился в Кадиан, не оборачиваясь. Затем Хазрат Обетованный Реформатор говорил: когда в моем присутствии выдвигалось такого рода обвинение против Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то я спрашивал, почему эти ошибочные повествования были включены в сборник повествований, в то время как они очевидно противоречат практике Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И из этого ошибочного повествования, Боже упаси, можно сделать вывод, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему занимался колдовством. Когда провели расследование относительно этого повествования, то выяснилось, что какой-то человек видел все это во сне, и когда он рассказывал о своем сне в присутствии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то он сказал: осуществи на практике то, что ты видел во сне. Делать что-то, чтобы реализовать сон, и совершить что-то намеренно, это разные вещи. И очевидно и ясно, что иногда сон реализуется человеком практически, чтобы, если Аллаху было угодно, не был проявлен дурной аспект этого сна. И толкователи снов пишут, что если на практике осуществить то, что было предостерегающим в сне, то это плохое дело, которое он видел во сне, не осуществится. Всевышний Аллах будет считать достаточным то, что он осуществил сон на практике. Пример этого можно найти в хадисах.
Так святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, видел во сне на руках Сурака бин Малика золотые браслеты. И с одной стороны, в этом сне содержалось предсказание о победе над Ираном, а с другой стороны, в нем содержится предсказание о том, что после победы над Ираном со стороны иранцев предопределены какие-то бедные затруднения, потому что если кто-то видел во сне золото, то это означает горе и беды. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, понял этот аспект этого сна и пригласил Сураку к себе и сказал ему, чтобы он обязательно надел золотые браслеты, а если он откажется, то он побьет его кнутом. И это было сделано не только для того, чтобы на практике осуществить сон святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а более того, для того, чтобы если этот сон имеет какой-то дурной аспект, то он был удален. По этой причине Хазрат Умар заставил его надеть эти браслеты, и он надел их. И таким образом Хазрат Умар удалил какое-то горе и несчастье, связанное с этим сном благородного посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, если они в нем были. Таким образом, если какие-то вещи рассказаны без контекста, то из-за этого возникают проблемы. Однажды Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, произнес одну хутбу, в которой он наставлял членов своей общины, чтобы они оберегали себя от ссор и раздоров. Он произнес ее в 1931 году, и они сказали в ней: «Община уже достигла своей зрелости, и мы должны улучшить свою веру, и все наши дела должны соответствовать нашей вере и нашим религиозным знаниям». И рассказывая об этом, он сообщил о причине исключения одного человека из общины. И когда после произнесения проповеди он произносил хутбу Сания, один человек встал и спросил: «Как зовут этого человека, об исключении которого из общины вы объявили своей проповеди?» И один человек сказал ему: «Во время хутбы нельзя говорить». Хазрат Обетованный Реформатор улыбнулся, и затем он рассказал один случай, который однажды рассказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему на одном собрании. О том, как после того, как произошло убийство панитли храма, к нему пришел офицер полиции, чтобы произвести обыск. Когда этот офицер полиции проходил через маленькую дверь, то он ударился о верхний косяк двери, и у него закружилась голова. Хазрат Обетованный Мессия мир ему предложил ему молоко, но он отказался и сказал: «Я пришел сюда только для того, чтобы провести обыск, и это будет противоречить делу, которое мне поручено». И когда тот же самый человек, который спросил об имени того, кто исключен из общины, сразу задал вопрос: «Оттекла ли кровь из головы полицейского, когда он ударился?», Хазрат Обетованный Мессия мир ему улыбнулся и сказал: «Я не снимал с него рубашку, чтобы разглядеть, есть ли на ней капли крови». То есть у некоторых людей есть привычка говорить безо всякой причины. И как бы то ни было, во время хутбы говорить нельзя. Но другой человек, который дает ему наставление, тоже действовал неправильно. Обычно в случае необходимости указывается жестами. После этого Хазрат Обетованный Реформатор рассказал одну шутку. Однажды один человек пришел в мечеть, когда люди уже совершали молитву, и он громким голосом сказал: «Ассаламу алейкум». И один из молящихся ответил ему: «Валейкум ассалам». И тогда еще один из молящихся сказал ему: «Разве ты не знаешь, что во время молитвы нельзя разговаривать? Почему ты ответил ему?» Как бы то ни было, следует помнить, что хутба тоже является частью молитвы. Поэтому нельзя говорить во время хутбы, за исключением того, что имам может сказать что-то, чтобы запретить кому-то делать что-то. А когда молитва началась, то имам тоже не может разговаривать. А у себя дома мы должны воспитать своих детей, что так же, как нельзя разговаривать во время молитвы, так же нельзя разговаривать и во время хутбы. साथ जो उसके खड़ा था नमाजी दूसरा, उसको कहने लगा तुम्हें पता नहीं नमाज में बोला नहीं करते, तुमने जवाब क्यों दिया? तो बहरहाल याद रखना चाहिए
कि खुतबा भी नमाज का हिस्सा है, इसलिए खुतबे में बोलना ही मना है, सिवाय कहीं बोलना हो, किसी को रोकना हो तो इमाम जो खुतबा दे रहा है वो बोल सकता है, नमाज में तो इमाम भी नहीं बोल सकता। बच्चों को घरों में भी खास तौर पे इस बात की अभी से तरबियत करनी चाहिए कि जिस तरह नमाज में बोलना मना है उस तरह खुतबे में बोलना ही मना है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.